チッチッチッチッチッチッチッチッチッチッチッチッチッチッチッチッチッチッチッチッチ Но это элитное подразделение создалось для того, чтобы непосредственно первая задача – это борьба с терроризмом, задержание особо опасных преступников, ликвидация банд формирований и тому подобное. Все прошли АТО, так называемые, называемые военные действия. Все готовы служить, попадают только отбор идет жесткий, чтобы попасть до нас в корт. Какие нужно пройти, чем, какими качествами должна обладать боец для того, чтобы стать сотрудником Качество первое. Это не только физическая подготовка. Это не самое важное. Но должно физ подготовка должна быть выше среднего. Он должен быть морально устойчив, психологически подготовленный. Потому что стоят разные задачи. Можно просидеть 2-3 дня в лесу и тому подобное. Сегодня что, какие задачи отрабатываются здесь, чему обучаются, что отрабатывается? Сегодня мы, как вы видите, отрабатываем э, самостоятельно, то есть люди работают автомат, пистолет, устранение там задержки при стрельбе. То есть формируем двойки, э, то же самое отрабатываем навыки с оружием. Повторяем, все повторяем. Это при случае задержания террористов или в каких условиях отработка сегодня идет? На какие условия? Просто боевая подготовка.